Расскажите, как вам сегодня? Что от меня валят, валят, валят? Ну, это просто даже неинтересно. Я думаю, если еще валят, все добрые. Если народы, скоро, сейчас можно на улице принять. Я думаю, что они абсолютно заслуживают занять свою нишу. Не только на украинской сцене, а на той сцене, на той стране, где она заключена. Я думаю, что если бы у меня не было такого партнера замечательного, то ничего бы не было. Треба, треба. Нет, ну, я не пишу, что я не пишу. Ну, первая сторона ведения. Вторая, субъективная я могу сказать еще. Я кое-что смеюсь сегодня, кое на меньше было наполнено междолго. Это как случай. Ну, меньше репетитор, чем обычно другие выступления. У нас был грандиозный номер сообщение, большой шарик. И поэтому, наверное, вот эта масштабность, эта идея шикарная, так нас вдохновила.